Yes, let's go. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Мы начинаем наш круглый стол. Тема нашего круглого стола — универсальная электронная карта. И сегодня мы будем обсуждать пилотный проект города Москвы, в рамках которого мы внедряем универсальную электронную карту. Немного цифр и статистики. Москва — крупнейший по численности населения город России и Европы. И на текущий момент в Москве проживает около 12 миллионов жителей. В Москве действует разветвленная транспортная сеть, автобусы, троллейбусы, трамваи, метро, маршрутные такси, которые перевозят в день около 12 миллионов человек. Московское метро – один из лидеров по протяженности по пассажиру потока в день. В день перевозится 6 миллионов человек. На сегодня в Москве насчитывается около 2000 образовательных учреждений и также около 2000 медицинских учреждений. Ну и, собственно, что же такое универсальная электронная карта? У меня есть с собой некоторое количество тестовых образцов. Если кому-то интересно, могу передать, посмотреть. Пожалуйста, с возвратом. Я хочу еще задать передать. Мне девушки подсказывают, что я забыл представиться. Прошу прощения. Меня зовут Сергей Мирошниченко. Я работаю в правительстве Москвы, и я являюсь руководителем этого проекта. Проекта внедрения универсальной карты Москвы. И мой оппонент, он представится сам. Ladies and gentlemen, dames и господа, this is one of our noble about Russia, and my name is Gенrich. I'm an independent consultant for IT and telecommunications for the public authorities in Central Europe. I'm here to represent the German Management Academy of Lower Saxonia. And who try to assist my colleague from Moscow in the terms what we are doing in Germany about the government solutions. Также я бы хотел сказать, что мы хотели попытаться сделать не форму доклада, а форму круглого стола. В связи с этим я приглашаю задавать вопросы по ходу моей презентации. Ну и, собственно, моя цель не показать вам презентацию, а сделать небольшое обсуждение того, что мы сейчас делаем, как мы это делаем, и, быть может, кто-то поделится своим взглядом, своим опытом, может быть, кто-то видит какие-то риски на нашем пути. Все это мы хотели бы сегодня обсудить. And of course, if you're interested to hear then what we are doing in Germany about the same things, what the colleague is presenting to you, what they are currently doing in Russia, in Moscow. Ну, начнем. Универсальная электронная карта жителя Москвы. Что это такое?
В первую очередь, это пластиковая карта. Визуально она похожа на банковскую карту. На ней также есть финансовое платежное приложение. И в тот момент, когда вы заполняете заявление, такое же заявление, как вы заполняете в Германии при получении Ausweis. Yeah, Ausweis. Exactly. Yes. ID card or Ausweis is the general term. Yes. Также, когда вы заполняете заявление, вы выбираете обслуживающий вашу карту банк и можете пользоваться этой картой как платежное средство. Помимо этого, универсальная электронная карта сочетает в себе функции медицинского полиса, полиса пенсионного страхования, а также ключа доступа к государственным и муниципальным услугам. На карточке есть микрочип, и в этот микрочип записаны 4 приложения. Собственно, как я уже говорил, платежное приложение, идентификационное приложение, социальное приложение и транспортное приложение. Несколько технических характеристик. Карточка является дуальной, то есть она может работать по бесконтактным способам и также по контактному интерфейсу. На карточке 144 килобайта памяти, это достаточно много. И на карточке есть криптоядро, что позволяет разместить на ней электронную цифровую подпись. Сроки проекта. Мы планируем, и это соответствует требованиям закона, выдать карточки до 2014 года по личному заявлению гражданина. И с 2014 года эти карточки должны быть у всех граждан. Также гражданин может отказаться от получения универсальной электронной карты в случае, если, например, он не доверяет этой карте. Я знаю, что в Германии это очень актуально, и на текущий момент многие проекты не начинаются, потому что люди не доверяют. I can point this out later if they're interested where we stand at this moment. Можем сейчас обсудить. Вы расскажите ваш опыт. Как вы запускаете эти проекты? In Germany, the combination of all these 4 applications would be not possible due to privacy regulations. The reason for this is that we are afraid that we become a transparent citizen, which means everybody would know everything about us. And they could, for example, then influence us or get further informations, could sell this information to companies, and then we get maybe advertising and things about us. This is the negative side. And it's more a psychology problem than a pragmatic problem. But due to our history, of course, yes, we are afraid about some political changes. It might be, hopefully not in future, but if you look 70 years back to the Nazi time, there is still a big fear in Germany that somebody could get information about us and use it against us. Okay, from the pragmatical side, of course, it has several advantages. To
come back to the psychology field, is, for example, that secret services in Germany knows everything about where we have been, what we have done. This is the biggest fear. I know in Russia it's a big difference, but okay, different cultures, different solutions. In Germany we have at present started with the electronic ID card last year. The main function of that is that there is a certified electronic signature. And the good thing is, this is according one-to-one to the normal signature which you do on paper. And you can start all kinds of processes, it doesn't matter what, all kinds of legal processes with this ID card. You go to the administration and apply, for example, for some new registration plate for your car. You do the signature online for some banking applications. Or you could sign contracts. Yes, please. Wenn ich was dazu sagen darf, wenn das ist, dass wir jetzt elektronische Unterschriften quasi haben, ist es nicht ganz sicher für die Nutzer, da die Unterschriften und vorhanden quasi Leuten gebraucht werden können. Sie meinen jetzt in Deutschland mit der sicher, mit der elektronischen Karte. Natürlich. Also das ist immer die Gefahr, wenn ich elektronische Hilfsmittel nutze, die so robust von den Prozessen und von der Kryptographie zu gestalten, dass sie nicht knackbar sind. Aber auch hier, ich kann heute ja auch Unterschriften auf dem Papier fälschen. Das heißt also, man muss tatsächlich sicherlich aufpassen, dass man nicht das, was ich heute schon nutze im alltäglichen Leben, was auch fälschbar ist, nicht multipliziere mit einem höheren Faktor, sobald es in elektronische Wege schreitet. Von daher gibt es eine hohe psychologische Komponente bei dieser Frage, die nur durch einen sehr, sehr hohen technischen Aufwand umsetzbar ist. Und wenn Sie irgendwann natürlich einmal sich die Kurve ansehen, wie viel Prozent Sicherheit ich zu bezahlbaren Kosten erhalte, dann habe ich natürlich eine stark exponentiell ansteigende Kurve. Und das ist genau die Frage, die sich die Gesellschaft stellen muss. Wie viel Sicherheit kann und will ich mir leisten? Oder lehne ich deswegen auch bestimmte Projekte ab? Auf den elektronischen Personalausweis bezogen gab es in der Vergangenheit immer wieder Kritiken, weil man festgestellt hat, dass es dort Probleme mit der Verschlüsselung gegeben hat. Deswegen ist das Projekt auch nochmal zurückgestellt worden. Inzwischen ist das aber bereinigt worden. Meiner Erachtens nach, und auch das Gleiche mit der elektronischen Gesundheitskarte, die auch stark in der Diskussion ist, haben wir in Deutschland einen der höchsten Sicherheitsstands weltweit inzwischen dafür geschaffen. Die Gesundheitskarte ist ein anderes Thema, aber wenn ich zum Beispiel zu einem Behörden oder zum Amt gehe, wo ich unterschriftsfähig bin, bin ich oder als Land, als Mensch dabei zu ersichtlich, ich habe einen Ausweis, mit dem man sich ausweisen kann. Wenn das Ganze aber passieren kann sich diese Sicherheit. Ein x-beliebiger in der Computer setzen und den elektronischen Ausweis quasi zu mir oder zukommen lassen. Sie haben recht, und das muss durch die Technik sichergestellt sein, dass das nicht passiert. Wie ist das überhaupt möglich? Also das ist eine sehr detaillierte Technikdiskussion, die ich an dieser Stelle heute nicht führen möchte. Können wir gerne aber 1:1 führen, aber ich glaube, das würde hier mit ziemlicher Sicherheit zu weit gehen. Okay, kann ich verstehen. Ja? Aber ich stehe Ihnen gerne Rede und Antwort im Direktgespräch. Ja. Я продолжу про российскую смарт-карту. Цель нашей смарт-карты – дать удобный в использовании инструмент доступа граждан к госуслугам. И в первую очередь в нашем пилотном проекте
Мы планируем обеспечить применение универсальной электронной карты в образовании, здравоохранении, на транспорте и для получения коммерческих услуг. Eine Frage, is this then a pilot for complete Russian Federation? So if you succeed, it will be done all over Russia? Именно так. Gibt es da auch schon entsprechende gesetzliche Regelungen dafür? Да. На текущий момент издан закон, который требует, чтобы с 2014 года карточки были у всех жителей, кто не отказался. Will it be paid by the government for all the citizens? Государство. It will be for so many billions quite a challenge to do all these logistics behind it. But the citizens will pay, not the government. Government. Because the translation just said something else. But if you use Government will pay. Take your microphone. Okay, good. Okay. My voice is strong enough for the audition, but not strong enough for. All right. Sorry. Универсальная электронная карта в России – это федеральный государственный проект. И, как мы понимаем, в нем заинтересованы не только жители, для которых, которые получат очень большое количество удобных путей к получению государственных и коммерческих услуг. Но также это нужно и для государства. Так как мы понимаем, что там, где появляется идентификация, появляется и прозрачность. То есть мы можем четко посчитать, сколько пациентов в день пришло в поликлинику и к конкретному врачу. И таким образом мы можем влиять на количество таких врачей в поликлинике. Где-то мы одних специалистов можем количество увеличить, а где-то уменьшить. And what about the fees if you go to the public authorities? At present, you have to pay in cash for any application if you want to do something at the local administration. Will this be replaced by that card too? Да, карта является платежным средством. So it is eliminating a lot of extra money what the current civil servant will take in addition. So you must pay your civil servant more money in the future as a salary. I hope so. Возможно. Возможно. Because I know by myself when I was in Russia and I had to register as a foreigner, and the normal registration fee was 10 rubles, but then I had to wait 1 week. If I pay 100 rubles, I got it in 10 minutes. This extra money would disappear, of course, if you do that. For sure you want this. Yeah. Да, вы правильно заметили, и мы всерьез рассматриваем этот момент как один из рисков проекта. Correct, yes. Yeah. The human
that's very important. И именно поэтому мы не пытаемся форсировать проект, мы идем поступательно. И мы будем наблюдать за ситуацией и компенсировать такие моменты. So that's why you start first in Moscow. Of course, it is the biggest city, or it makes sense to start there first. Yeah. Да, здесь, так сказать, максимальная нагрузка на систему будет. И, соответственно, если это будет работать в Москве, то мы потом сможем легко тиражировать это в других городах. Вы говорите, что через эту карточку можно будет оплачивать, то есть на ней будет платежное приложение. Правильно я понимаю? А какой платежный система? Помедленнее, пожалуйста, переводит. Платежное приложение, оно будет какой системы? Visa, MasterCard или что конкретно? Вы задаете правильный вопрос. И до запуска проекта было принято решение, и это интересно, создать российскую национальную платежную систему. То есть, продолжу вопрос, то есть, например, когда вы в поликлинике пытаетесь оплатить то лечение, никакие проценты никаким сторонним коммерческим фирмам за именно организацию платежной системы не уходить не будут. Именно так. И еще тогда вопрос. При этом как будет осуществляться выбор банка? Потому что когда получаете банковскую карту, она должна где-то персонализироваться. Платежное приложение должно быть на карту залито с данными, которые, по идее, принадлежат банку. Так как на этой карте уже, по идее, будет некая электронная подпись, которая, как я понимаю, в России может делать только CeBIT-2012, потому что это все-таки идентификация личности. Вот я плохо понимаю, где будет физически происходить эта персонализация карты, то есть где она будет изготовлена и насыщена данными. Отвечу. Прозвучало несколько вопросов, и я отвечу несколько ответов. Дам несколько ответов. Первое. Как выбирается банк? Есть требования, они изложены в виде оферты. И те банки, которые соответствуют этим требованиям, они, собственно, могут присоединиться к системе универсальной электронной карты и быть выбранными гражданином при подаче заявления. На текущий момент таких банков уже 57. И это несмотря на то, что период еще тестовый. Отвечая на второй вопрос, как будет персонализироваться платежное приложение? Персонализация, она последовательная. И сначала записывается платежное приложение, потом персональные данные, и потом появляется электронная подпись. Все это делается в рамках одного персонализатора. И на текущий момент это не только госзнак. Есть уже как минимум 3 персонализатора, которые соответствуют требованиям. То есть получается, что электронная подпись, которая будет удостоверять меня, то, что я подписал документ или контракт, она может быть персонализирована вне государственного учреждения, не в ГУПа. Я просто пытаюсь понять, какие еще персонализаторы, кроме CeBIT-2012, могут быть представителями именно государства, как аффилированного лица или чего-то рода.
Ну, непонятно, что беспокоит. Если технологически персонализатор соответствует всем требованиям, то нет никаких проблем. То, что будут вытекать данные или что? Нет, ну просто это немножко странно. Как бы получается, карта это некий аналог паспорта, но при этом паспорт как удостоверение гражданина печатается все-таки государственным органом, имитируется. А получается карта, которая является неким аналогом, она передается в том числе и на коммерческую основу при условии соответствия этому списку требований. То есть это меня немножко смущает. Пытаюсь понять, как это все-таки будет. Какого рода это будет требование? Это будет банальная аккредитация, либо участие в какой-то доли государства в компании, либо что. Мы сейчас не планируем использовать карточку как паспорт, а только как ключ доступа к услугам. Как примерно на ней будет в нее будет записан пенсионный идентификатор СНИЛС. Причем СНИЛС будет нанесен непосредственно, не только записан в электронное приложение, но и на саму карту. Собственно, мы не видим здесь никаких больших секретов. То есть электронная подпись на карте будет или нет? Да. К концу года мы планируем вложить туда электронную подпись. It is legally protected that this electronic signature can be used for all kinds of legal processes? На текущий момент нет. Мы планируем использование электронной подписи в медицине. Дальше мы пока не идем. Это очень, действительно очень серьезный момент. This is the difference to Germany. We're coming from the other point. We have started first to set up the electronic signature, and with the electronic signature law, it is really replacing your handwritten signature. And with that functionality, we could set up, of course, several other functions or applications in future. But in Germany, for sure, there will be always several access cards. So there will be never a combination of ID card plus health plus public transport. There will be, for example, for sure, application where you can use your smartphone for all these things. And you register with your electronic ID card to get access to those applications. So this is the difference, what I understand so far, to the Russian approach here in Germany. What is better? It's a question of technology and philosophy. The future will show. Я именно это хотел сказать. Будущее покажет. Передайте, пожалуйста, микрофон. У меня такой вопрос. Вот мы говорим тут про security. Насколько я понял, что до 2014 года это должно быть не только в Москве, но и по всей России. Россия немножко... 2014 года, да. Россия немножко другая страна, как в Германии. В Германии нету такого большого различия между Берлином и, не знаю, деревней здесь. Я могу мне себе представить это в Москве, в Питере. 200 километров от Москвы в деревне с электронной карточкой прийти в больницу, не знаю, я представляю себе лицо врача с этой карточкой, потому что на другой стороне тоже должна быть аппаратура, инфраструктура, и для меня это как-то звучит нереально. Да, все верно. И здесь возникают, собственно, два вопроса. Первый вопрос — создание инфраструктуры приема и обслуживания универсальной электронной карты.
И второй немаловажный вопрос — информирования и обеспечения претензионной еще работы. Именно поэтому мы начали в Москве пилотный проект, потому что Москва и люди, живущие в Москве, уже готовы к этому. Потом мы постепенно сможем тиражировать проект, при этом раздав в 2014 году универсальные электронные карты всем гражданам, мы не отрезаем альтернативные другие привычные способы получения услуг. И вы абсолютно правы, скорее всего, бабушка где-то в небольшом городке положит эту карточку на полку. Мы прекрасно это понимаем, и при этом, ну, собственно, если мы приняли это решение, все равно нужно это делать. И ну, по чуть-чуть приучать людей. Спасибо. Пожалуйста. Добрый день, я представляю правительство Свердловской области, министр информационных технологий и связи Свердловской области Ирина. Аналогичный проект у нас идет в Свердловской области, и действительно есть большая задача развития телекоммуникационного комплекса. И что касается нашего региона, то информационно-коммуникационная инфраструктура готова для такого проекта. В самые отдаленные места нашей большой области зашли хорошие магистральные каналы. Следом идут прежде всего банки со своей банковской инфраструктурой, следом идет телемедицина. И при хорошем информировании плюс обучение старшего поколения, мне кажется, такие карточки довольно быстро дойдут в обиход. И здесь, мне кажется, не надо пугаться расстояния от Москвы. Совершенно адекватные люди живут в разных областях, и даже не только там в столице Урала, в Екатеринбурге, но и в очень отдаленных местах. Поэтому я испытываю определенный оптимизм, что в 2013 году с 1 числа, с 1 января мы начнем желающим выдавать эти карточки, а с 2014 года, если не написано заявление об отказе, то это будет выдаваться всем. Другое дело, какой набор приложений должны прежде всего мы использовать на этой карточке. Ну, казалось бы, самого простого, допустим, транспортного приложения в сочетании с банковским приложением. У нас проект именно в таком объеме реализуется. Есть очень хороший опыт по развитию транспортных приложений, транспортной карты в Екатеринбурге. Идем с этим приложением в область и наносим его на универсальную электронную карту. Interesting. So you have already started with set up such a solution? Ну, по сути, мы ведем пилотный проект тоже с госнаком под эгидой Федеральной уполномоченной организации по ОЭР, то есть тоже в рамках федерального проекта. То есть вот, заниматься уже какими-то частными региональными проектами никто не занимается, то есть все работают в рамках требований федерального закона о новом способе организации предоставления услуг государственных и муниципальных. И для того, чтобы это был действительно работающий механизм, нам нужен нормальный способ идентификации заявителя, который обращается за теми или иными услугами. Ну, в частности, обслуживание больниц, обслуживание в школе и так далее. У меня к этому делу такой вопрос. Вы также сказали, что эта карта идентифицирует транспортные средства. Допустим, до 2014 года в Москве у всех жителей будет такая карточка. Это значит, что нормальная платежная система или будет отпадать, или не все ее будут применять. А как будут поступать туристы? Допустим, если я сейчас попаду в Москву, у меня не будет такой карточки. Как я буду оплачивать, например, транспортное средство, или если тут заболею? Как я попаду к врачу? Вопрос понятен. Собственно, мы об этом сразу и сказали, что мы не исключаем альтернативные способы, привычные способы доступа к услугам. Ну, это, как я понимаю, по карту 2014 года.
Что будет в 2015-2016 году, когда все жители перейдут на такие электронные карточки? Будет следующее. Приведу в пример транспорт. Мы делаем сейчас электронное транспортное приложение. Записав его на универсальную электронную карту, мы, для гражданина Москвы, мы сможем также его записать и на любую другую карту дуальную, соответствующую техническим стандартам ВЭК. Это значит, что для туристов будут выдаваться специальные туристические карточки? Так как сейчас, собственно, делается в многих городах Европы. Как на этих карточках будет идти платежная система, так как вы сказали, что для этого будет внутренняя московская платежная система? Платежная система не московская, а российская. Да, российская сделана. И вот в случае с транспортом это будет просто prepaid карта. Тогда понятно, спасибо. Что-то вроде электронного кошелька. Вы кладете туда 10 евро и, собственно, ездите по ним. Понятно. Очень хороший вопрос, и это действительно очень важно. Еще хочу внести небольшое разъяснение. Мы не ожидаем, что в 2014 году у нас будут карточки у всех. По закону с 1 января 2014 года карточки будут раздаваться не только по заявлениям, но и также тем, кто не подал заявление. То есть всем тем, кто не отказался от карты. Реально, я думаю, что процесс выдачи карт всем жителям займет далеко не 1 год. С какого возраста будет карточка? 16, 17, 21? Мы планируем с 14 лет, потому что паспорт в России сейчас выдается с 14 лет, и человек считается дееспособным с 14 лет. При этом мы планируем выдавать карточку с урезанным функционалом, без платежного приложения, также и детям. Я чуть позже об этом расскажу. А по какому критерию человек будет признаваться москвичом? Все прекрасно знают, что сейчас более половины людей, которые живут в столице, они не прописаны в Москве. Как сказала моя коллега, УЭК, универсальная электронная карта, это федеральный проект. Соответственно, если человек приехал из Екатеринбурга, то у него будет карточка жителей Екатеринбурга. И ввиду того, что это федеральный проект, карточка также будет обслуживаться и в Москве. Ну, получается в этом случае, что в 2014 году мы будем иметь 40% населения Москвы, которые будут иметь эти карты. Остальные люди будут ждать, пока программа дойдет до региона. И это нормально. То есть, еще раз повторюсь, с 2014 года до 2014 года мы выдаем карточки только по заявлениям. Для людей так называемых new. Всем остальным с 2014 года без заявлений. Only official inhabitants. So the people who are working, we say legwork in Munich, they could not participate, in Moscow, they could not participate because they are not officially registered. Но они граждане в этом случае? We have this problem in Germany too. Yes, there are a lot of, let's say, migrants, yeah. And they're the same in Moscow. I know St. Petersburg is cities of people coming from former Soviet Union republics, working in Moscow, are not officially registered. So they could then for sure not participate on that system. Yeah. Second is, what kind of personal information will be stored on that card? На текущий момент мы не планируем записывать туда персональную информацию. В
В текущей стадии проекта мы планируем туда положить только несколько идентификаторов. И в будущем этот идентификатор будет единственный. But it means everybody who has the card in his hand can use it, or how could you verify that he's an official user for that? Because that's my question. If you don't have some personal data on it, how do you verify that he's allowed to use that card? Or maybe I misunderstood something. Should I repeat? Я не совсем понял вопрос. My question is, what kind of personal informations are stored on that card? Which means ID, family name, address, sex, something like that. Is this on that card? Мы планируем туда записать фамилию, имя, отчество, дату рождения, идентификатор в системе пенсионного страхования и идентификатор в системе медицинского страхования. Okay. And to get this card, I have to go to official administration with my normal ID card, my passport, and apply for that card. Is this correct? Да, да. Okay. And then they have to wait. Yeah, with photos, I have to bring a photo with me, and so it's more or less like an ID card, but at this moment not planned to use it as an ID card. На текущей стадии проекта, ну и в ближайшие несколько лет, мы не планируем использовать как ID. Мы не планируем заменять паспорт. Okay. Yes, I understood. Thank you. Да, то есть мы сейчас планируем использовать ее как смарт-карту для доступа к государственным коммерческим услугам. Только для государственных или также для приватных? Например, приватная большая корпорация, она может также использовать этой услугой оплаты? Для государственных и коммерческих услуг. В том числе и платежный инструмент. Как пример, с помощью карточки, с помощью идентификаторной карты можно получить информацию о своих штрафах в дорожной полиции и тут же оплатить. Вот это мы уже сделаем в ближайшие 3 месяца. Это хороший шаг. Кстати, для Германии, может, тоже неплохо было, именно со штрафами. It's fine, you're right. Good idea. I give this card to the police at the street. Yes. У меня 2 вопроса. Первый вопрос. Доводилось слышать о том, что карту возможно будет считать на расстоянии. Это первое. Ну, то есть, что она будет не контактная, не контактная. То есть, грубо говоря, какие-то полицейские вполне могут узнать, что человек находится там в 20 метрах от них. Ну, представь, какую-нибудь демонстрацию, да? Это первый вопрос. Ну, то есть, вот как с этим быть? И, скажем, если это не полиция, если это окажется какие-нибудь там шпионы, например, иностранные, они смогут знать, что человек работает в ФСБ или еще что-нибудь такое, да? Это первый вопрос. Второй вопрос. Не секрет, что в Москве действует немало групп, скажем так, сопротивления уже новым паспортам, они очень против всяких чипов и всего прочего, да? Вот. То есть они вот там видят знаки апокалипсиса. Что вы собираетесь с этим совсем делать? Потому что они все-таки довольно многочисленные, это в основном женщины, там люди уходят в леса, еще куда-то срываются под землю. Что вы собираетесь с этим делать? Экстремизм, он всегда был, есть и будет. И таким людям мы даем возможность отказаться. Мы принимаем заявление не только на получение, планируем принимать заявление не только на получение, но и на отказ от карты. Я отвечаю на второй вопрос про бесконтактную часть. В бесконтактной части будет только транспортное приложение. Бесконтактная часть – это то, что можно считать на расстоянии. Единый транспортный билет. Да, также. Да. Только с расширенным функционалом. Карточка москвича дает возможность только для льготного проезда.
Это упрощенный вариант. Все остальное будет записано в чип. Планируется ли в дальнейшем расширение функционала? То есть, вот вы говорите, сейчас будет доступно только транспортное приложение. Может ли быть так, что тогда, когда карточка станет, например, уже, то есть, ну, как вот в Европе, да, заменит ID, ну, станет, вернее, ID-картой, возможно ли, что потом дистанционно будут доступны больше данных или какие-то другие приложения? Или это сейчас уже как бы зафиксировано и расширяться это не будет? То есть не будет так, что будет возможно, например, дистанционно узнать личность человека, вот, кто сидит в 20 метрах от меня. То есть, как бы не задавая ему вопросу, ничего, с помощью какого-то радара. То есть навел, считал его карточку, и я знаю то. Ну, беспокойство, естественно, понятно. Время покажет, и при этом хочу сказать одну очень важную вещь. Проект является федеральным, и он делается под непрестанным и с очень серьезным контролем и наблюдением со стороны Федеральной службы безопасности. Я полагаю, что ну, уж такую элементарную вещь они просто не пропустят. А для себя они такое могут сделать? То есть они не пропустят, но, скажем, это же очень удобно. То есть не надо никого ловить, не надо ничего. Просто вечером приехали и все. Пока что это не обсуждалось. Бесконтактной части у нас только транспортное приложение. Можно вопрос? Если, ну понятно, да, что сейчас федеральный проект запускается в пилотном городе Москва, как в городе с самой высокой плотностью населения, как в городе, в котором лучше всего управлять процессом именно по внедрению. Если с этой карты возможно получить, каким образом получается с помощью этой карты доступ, допустим, к госуслугам? Тут же наш пресловутый портал госуслуги, с которым мы всей страной пытаемся подружиться уже долгое время. Для того, чтобы зарегистрироваться там, приходится проходить драконовскую процедуру регистрации, поездки в офис Ростелекома и так далее. С помощью этой карты, если, допустим, человек уезжает за границу, но ему необходимо воспользоваться государственными услугами какими-либо из-за рубежа, как это можно сделать? Можно ли это сделать? Или же вот каким-то другим образом она будет привязана именно к порталу госуслуг, как к основному инструменту общения электронного правительства с населением? Да, все верно. Способ доступа к госуслугам – это портал госуслуг. При этом, понимая те сложности, с которыми запускается федеральный портал, мы год назад создали наш московский портал госуслуг. И, собственно, вчера был круглый стол и доклад моего коллеги по этому вопросу. Отвечая, собственно, коротко на ваш вопрос, инструмент портал госуслуг. Ну, и доступ из-за рубежа, соответственно, также возможен через личный кабинет. Через да. личный кабинет. Основной идентификатор сейчас определен, это СНИЛС. This is the reason why we have started with the signature first, because then you can use from at home public services and verify yourself with the electronic signature. And I would like to comment your remarks too. This is the reason why we would never do this in Germany. Contact-free will be not possible, because we have too much fear that the police could make movement profiles about us, and in future they know we have been to that demonstration, we have been in that area, and then maybe in future, if we become again dictator, then they could use this against us. And this is a fear we have to take care for. For sure, the fear, as I see you are Russian citizens, exists in Russia too. I can only recommend you to have good arguments and find good solutions to avoid this. Да, согласен. Да, еще один вопрос задам. Хороший план насчет диктата в Европе на 8 марта. Вот, но хотелось бы спросить, вот, допустим, есть ли у вас какая-то информация, как у там, основного института по внедрению,
и разработки системы электронного правительства. Есть ли у вас какая-то информация относительно работы ваших спецслужб с той информацией, которая накоплена в базах данных? Используют ли они эту информацию и каким-то образом влияют ли они на жизнь граждан? Понятное дело, что когда мы говорим о дистанционном, допустим, доступе к картам, мы понимаем, что карта в себя включает RFID-чип, который просто-напросто на расстоянии 2 миллиметров срабатывает. Но пользуются ли ваши спецслужбы возможностями электронных карт? Question to my colleague or to you? This is not planned in the European community due to data privacy laws. And for example, in the, let's say, German and Austria and Switzerland, Grundgesetz, wer kann mir helfen, das zu übersetzen? Constitution, thank you. The rights of constitution, many thanks. It is written that personal data privacy is the highest value of everything. So this is where everything has to fight against. This kills all of these applications. Even it would make sense. So this killer argument sometimes is something which makes things a lot more difficult than it could be. Sorry, could be. And if we take an example of United States, yes. United States, well, after certain events of September 2001, they said, we don't care about your public rights, we don't care about your identities, we need the system to be installed and the system will work regardless whether you want it or not. And it's not going to happen in Europe, is it? No. Absolutely not. No. For example, the US, they want some more data for people traveling to the US, and it was in all over the European Parliament a big discussion, should we follow that request or not? Unhappily, they followed. So if, for example, a German citizen will now travel to the US, more than 80 questions has to be answered up front. Even religion, what kind of food he had on the flight, too many things. You see, this is exactly the discussion where I would like to point out that it has a very big psychology element of fear, but related to real facts. So where do you make where do you see the border, between what is good for the state and how to protect the privacy of the citizens of that state? And it is very hard to answer that from a technical point, because everything is possible. It's just a matter of what kind of technical solution you use and what kind of budget you are using. So it is really a question that has to be solved by the citizen itself, by the culture of the state. And it will change if something happens like 9/11. So what is the status of today is for sure not the status in the future too. And when we are, once again, it's not a technical discussion, it's a philosophy discussion too, where we as a society, a community want to go. How much do we want to use for electronic solutions for our convenience? And where do we want to make the stop and say, okay, it's nice, but do we really need it? What kind of risks against the positive sides? This has to be decided, and this is of course something what the politician has to take up, and as our elected representatives. But we as the citizens could not step out of that discussion too. We have to do it by ourselves. We have to give the requirements to the technicians that they can fulfill. This is my personal assumption on that, and my recommendation, of course. This is another manager of entire CeBIT. This is the managing of the trust. Yeah. Okay. Thank you very much. Of course.
Еще раз про электронную подпись. То есть я правильно понимаю, что удостоверяющий центр для УЭКа будет то же самое, что используется для госуслуг. То есть, проще говоря, подписи с госуслуг будут использоваться также при УЭКе. Да, в будущем именно так. И таким образом, то есть, как бы, сколько знаю принцип работы электронной подписи, то обычно она выдается крайне ограниченным сроком действия, ну, предположительно год, максимальный срок, который я встречал. А каким образом это все чудо будет замещаться? В случае компрометации подписи, либо в случае истечения срока? Сейчас нет ответа на эти вопросы, потому что в текущей стадии проекта мы вопрос с электронной подписью пока не решаем. Мы решили его технически и технологически. То есть у нас есть криптоядро, и мы можем положить туда электронную подпись. При этом вопрос электронной подписи, он в меньшей мере технический, технологический и в большей времени организационный. До тех пор, пока мы не решим все эти организационные вопросы, мы электронную подпись на карту не положим. I can answer if you want. Yeah, let me just for example, on the electronic ID card, it's very easy. The expiring date is 10 years. So if the expiring date is complete, then it's done. On the e-health card, it's different because there's a signature too. This is related to a certificate given by a trust center, and this is expired. The card will be not read anymore. There comes a failure message, certificate expired. You have to go to apply for a new one. That's what actually I was asking about the expiration of the certificate. And this is done, for example, by the Federal Agency for Security in the Internet called BSI. They are responsible for these certificates. Is this helpful? Does it actually? Okay. They have a booth here on the CeBIT show if you're interested in further information. Я еще немножко расскажу о проекте «Универсальная электронная карта в Москве». И что мы делаем, запланировали сделать в этом году. Мы начали с наиболее востребованных вещей в социальной сфере, с тем, чтобы сделать карточку востребованной и интересной для граждан. Первое – это образование. Мы планируем раздать карточки всем детям, как я уже говорил. И в школе применение карты будет выглядеть следующим образом. Школьник, заходя в школу, прикладывает карточку к системе контроля доступа. И в этот момент родителям приходит СМС о том, что их ребенок благополучно попал в школу. То же самое происходит, естественно, и при выходе из школы. Вторая часть проекта в школе. Мы планируем использовать карточку для оплаты обедов. Мы уходим от наличных денег в школе. И мы делаем баллы на карте.
Приобрести баллы можно в любом банкомате. И делать это будут родители. Таким образом, мы уходим мы не даем возможность ребенку потратить наличные деньги на, например, сигареты. И также родитель может быть уверен, что эти деньги не отберут старшеклассники. Кроме того, мы даем на портале госуслуг в личном кабинете родителя доступ к информации о том, что кушал ребенок, в какое время. И таким образом мы обеспечиваем, как мы предполагаем, востребованность этой карты. Также мы привязываем к карточке электронный дневник. Окей. И ребенок, приложив карточку к информату, может посмотреть свой дневник и расписание свое. В здравоохранении мы будем использовать карточку для записи на прием к врачу, для идентификации при посещении врача и, собственно, для учета медицинских услуг. На транспорте мы планируем карточку использовать как универсальный проездной билет на все виды транспорта. А также как подтверждение возможности льготного проезда. Госуслуги. Сейчас с помощью карточки можно произвести аутентификацию на портале госуслуг. На Национальном центре доступа к госуслугам. А также получить госуслуги через устройство самообслуживания. Это информаты и банкоматы. Это то, что мы запланировали сделать в этом году. Объясните, пожалуйста, как происходит запись к врачу и учет медицинских услуг? Сейчас на текущий момент внедряется единая медицинская информационная система в Москве. И, собственно, мы кладем на карту идентификатор в этой системе. Кроме того, в следующем году мы планируем обеспечить подпись транзакций карточкой. И таким образом мы будем подтверждать, что услугу получил именно владелец карты. Почему, собственно, спрашиваю? Вот так вот исходу я вижу две идеи. Первая основывается всегда на RFID-метке. Это деньги школьнику, это дневник, то есть это просто идентификатор, метка. И вторая часть основывается на ЭЦП. Поэтому у меня немножко непонимание. Вы вроде сказали, что организационный вопрос для ЭЦП он не прояснен, а при этом до конца года, либо озвученный срок, вы собираетесь уже вводить все подпись транзакций, доступ к госуслугам, которые используются, например, по ЭЦП.
Госуслуги, которые мы сейчас будем вводить, они те услуги, которые не требуют ТЦП. Например, информирование о статусах заказанных услуг, ну и так далее. И в случае с подписью медицинских транзакций, как я уже сказал, подпись транзакций мы планируем в следующем году. То есть сейчас мы, собственно, просто идентифицируем человека при записи на посещение к врачу. То есть, получается, это будет некий аналог, либо студенческой карты, не помню, как называется, либо социальной карты москвича. То есть, примерно как полный. Я не знаю, что вы имеете в виду под студенческой картой. Ну, социальная карта называется, просто не помню. Те карты, которые даются студентам. СК, социальная карта москвича. Как проездное метро. По сути, то есть он содержит метку, содержит некое банковское приложение. Универсальная электронная карта москвича, она наследует функционал СКМ. Есть у кого-то еще вопросы? Да, тут просто получился такой вопрос, именно школьников или детей. Потому что все мы раньше были детьми, и все мы это знаем, что дети, особенно второ- или третьеклассники, очень любят что-то потерять. Представьте себе